конечно, в Новый год мы приехали в улицу Щипачева, дом семейного типа, где воспитываются детки с многодетных семей. Здесь от 3 до 11 детей в каждой семье. И мы приехали, благодаря, друзья, вашей поддержке, привезли подарки деткам. А что у нас в Азии? Какой вечер начинается? Рождество. Вот канун праздника мы приехали и поздравили. Спасибо вам, друзья, огромное. Низкий вам поклон за то, что вы делаете для деток Донбасса, что помогают. С разных стран, с разных континентов люди перечисляли средства. Это Юлия Славянская, и Андрей Борчевич с Украины, и с его девушкой, и очень много, и Валерий Мартин, и очень много людей, всех не перечислили, с разных стран. Еще вам хочу сказать, низкий поклон за вас. Все. А сейчас мы что должны сделать, да? Дедушка Мороз привез вам подарочки. Вот вы такие все детки здесь, они любят танцевать, рисовать, рассказывать стихи, петь песни. Вот кто Дедушке Морозу расскажет стих или свою песню? Мама елку нарядили, папа съешь, что конфет, не повесь книги, глянь, Дедушке Мороза нет. О, кого-то! Рождество, чтоб он скорее действительно родился, не в давнем Вифлееме воплотился, а здесь сегодня, где я жду его. Я жду, чтоб он меня преобразил, чтоб расцвела, как Вифлеем округа, и выправил он, что я исказил, стал мне за единственного друга. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Хочу, чтоб наступило Рождество, чтоб он скорее действительно родился, не в давнем Вифлееме воплотился, а здесь сегодня, где я жду его. Я жду, чтоб он меня преобразил, чтоб расцвела, как Вифлеем округа, и выправил он, что я исказил, и стал мне за единственного друга. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке.